Доброго времени суток, дорогие друзья! Вы на канале Таро с Аленой. На этом канале, как всегда, все о нем, о мужчине, который вас загипнотизировал. И сегодня мы будем смотреть, что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, что его побеспокоит и что его успокоит. Ну а для того, чтобы вы смогли определить, что этот расклад предназначен именно для вас, мы сделаем сигнификацию, то есть характеристику человека, который смотрит. И вы уже, подумав о себе, скажете, подходит вам этот расклад или нет. А я призываю вас поддержать это видео лайком, комментарием, донатом, поделиться этим видео со своими знакомыми в других социальных сетях. Подписывайтесь на канал, и у вас всегда будут новости, свеженькие известия о вашей второй половине. Итак, в вашей жизни человека, который смотрит это видео, сейчас наступила ситуация, когда вам не хочется выходить из какого-то состояния или положения, или не можется. Вот вы как бы как замерзли, видите, спрятались, скукожились, и вот вы ощущаете, что вам нужно побыть пока в таком положении, потому что есть человек, который мечтает выяснить с вами отношения. Да, вы человек очень нравитесь, и, возможно, он э, мешает вам действовать. То есть он настолько много сильно о вас думает, что возникает такой энергетический канал, и вот эта привязка к оттока от вас энергии. Человек, скорее всего, из прошлого, человек, который вас знает. Вам очень в этот период тяжело. Тяжело в одиночку бороться с этим человеком, который как бы знает, что он делает. Он планирует свое будущее. И вы в этом будущем являетесь жертвой, то есть вы поможете ему. Он из вас вытрясет ваши деньги, а к нему они возвращаются. Но ситуация явно сейчас меняется. То есть проясняется ситуация, вы точно узнаете, кто этот человек, и сможете вернуть себе свое здоровье, свой ресурс, свое активное состояние. Да, вот вы уже начинаете выглядеть хорошо, активничать. То есть вы выходите из-под чар этого человека, который устроил треугольник специально, чтобы мучить вас. Да, он устроил треугольник, он влиял на вас, употреблял какой-то заговоры, магию, возможно, словесно посылал вам какие-то нехорошие аффирмации для того, чтобы вы как бы отдавали ему свой ресурс. То есть его интересует ваш ресурс. Вот. На этой основе он уже построил прочный фундамент своего, так сказать, будущего. Возможно, у вас тоже есть какое-то дело ваших рук, то есть вы руками что-то делаете, что приносит вам доход. Небольшой пока что доход, но доход. За вами наблюдают более незрелые люди в надежде обучиться у вас и получить, так сказать, положительные эмоции. То есть, возможно, информация, которую вы получаете об этих людях, вы не знаете, короче говоря, сейчас вы о них не знаете. Но они скоро уйдут из вашей жизни и очень быстро. То есть люди, которые пытаются что-то ваше взять, воспользоваться вашим, они покидают, так сказать, территорию вашей жизни. Да, возможно, у вас была напряженная ситуация с вашими родственниками. Даже у вас, возможно, голова болела или была ситуация, когда вы могли не спать ночью. Но сейчас все налаживается. То есть семья ваша крепкая, изобильная, стабильная, дружная. Поэтому вот небольшие трения бывают у всех. Возможно, вы сейчас встретитесь с королем Бубновым. Это судьбоносный человек из прошлого. И, возможно, этот человек захотел как-то изменить вашу жизнь. Вот. Но как пройдет эта встреча, пока что тайна. То есть не в этом раскладе мы будем смотреть.
А карта Верховной Жрицы закрывает этот расклад и говорит, что, возможно, вы также человек непростой. Вы сами обладаете какими-то знаниями, возможностями из прошлого и можете употребить их на благо себя и на благо вашей семьи, вашего рода. Вот такая получилась сигнификация. Если вам откликнулись события, о которых я рассказывала в этом небольшом раскладе, значит и большой расклад для вас. А мы будем смотреть, выпала карта переезда, видите? А мы будем смотреть большой расклад. Итак, что же этому человеку, который привязал вас к себе, что же ему стучит? Ну, ему стучит переезд и успешный. Видите? Человек будет на коне. И это судьбоносный переезд. Это по судьбе ему. И он получит успокоение, видите, души и тела. То есть удачная смена места жительства. Вот что стучит этому человеку. Активная его позиция в том, чтобы поменять место жительства. Возможно, человек переедет где-то ближе к воде или по воде будет также переезжать. Или как-то будет связано вот с водой его это перемещение. Так, что же ему гремит? Гремит ему борьба за выживание, да, возможно, даже физическая работа и обретение недвижимости. То есть человек действительно может приобрести недвижимость в другом населенном пункте и попасть на праздник, вот в отпуск, скажем так. Эта идея ему уже под силу. То есть у человека есть ресурс, который он использует для себя. Возможно, он получит единоразовую выплату, часть наследства, которая поможет ему осуществить, вложить эти деньги в хорошее дело. Двери открывает ему новая жизнь, и ребенок может быть по этой карте, а также друзья, которые будут пытаться с ним э, комфортно, дружески общаться. Возможно, у человека хочет новых отношений, потому что двойка кубков говорит об отношениях вот с королевой пентаклей, с женщиной изобильной, стабильной, женщиной, которая имеет ресурс, очень привлекательная, у нее красивое тело, она прекрасно обладает знаниями, у нее много знаний, новостей также, кроме того, что она еще обладает и деньгами. Женщина работает или живет, так сказать, где-то на природе. И ей это нравится. Она обладает земельным участком. Вот. И человек привязан к этой женщине дружескими, так сказать, дружескими связями пока что. И он хочет возобновить эту связь, потому что он хочет эту женщину, использовать в своих интересах. Вот. На порог ступает. Человек наконец-то сможет попасть в комфортные условия и отдохнуть. Он даже будет подумывать о том, чтобы сделать предложение этой женщине, чтобы попасть на ее территорию. Но возможно, что в этом случае ему не повезет. Вот. На порог ступает. Пока что человек будет закрываться от всего мира, пока не сможет получить какой-то большой подарок от Вселенной. Большие деньги, ценные бумаги. Вот когда он получит, то есть будет вот такой, два раза будут поступать деньги. Первый раз помощь будет как бы от какого-то человека, мецената, помощь. А второй раз уже более большие деньги, так сказать, изобилие и достаток. И человек сможет, употребив эти деньги с пользой, сможет обрести настоящее счастье. Все, что захочет, все в его руках. И земельный участок, и недвижимость, и хорошую работу, и прекрасное здоровье восстановить сможет. Все сможет. Вот. Что его побеспокоит? А побеспокоит его вот именно вот отсутствие
ясности в любви. То есть он хочет что-то знать об императрице, о главной женщине в его жизни. Вот, человек что-то хочет о ней узнать, прояснить отношения. А что его успокоит? Ну, человек будет сам себя успокаивать. Видите, в одиночестве, возможно, будет какими-то напитками баловаться, работой заниматься или новости собирать, денежки ковать будет, зарабатывать или складывать заработанные. Но вот его будет беспокоить его карма или магия, или вот ну что-то, какое-то неблагоприятное влияние есть на него. Человека может успокоить ситуация, когда завершится какое-то большое неприятное событие в его жизни. Оно связано с любовью. Вот когда эта ситуация неприятностей, которые, стрессы, которые он переживает, возможно, за ребенка, возможно, выбор человек не может сделать в любви. Да, действительно, вот когда он получит любовь и начнет строить новые отношения, вот тогда человек успокоится. Вот, его мечта исполнится. То есть человек хочет построить гармоничные отношения со второй половиной, быть как бы главным хозяином, императором. И вот когда он этого добьется, тогда он успокоится, уйдет вот эта пустота внутренняя, бездуховность. Э, Потому что человек только пока что на деньги заточен. Вот такой получился расклад. Если вам понравился расклад, ставьте лайк, нажимайте на колокольчик, присылайте донаты. Делитесь моими видео со своими знакомыми в других социальных сетях. Буду очень рада. До новых встреч!